Привет, мои друзья, привет, мои все знакомые. Телетоля Сани Свиста, вы на этой телетоле. Значит, сегодня Саня Свист расскажет вам историю, которая произошла со мной, с Саней Свистом, и с его половинкой, со мной, с моей половинкой. Значит, моя половинка, дорогая, она каждые выходные что-то придумывает, значит, и мы куда-то каждые выходные уходим. Кому-то в гости. Вот как-то пришли одни у нас такие выходные, значит, мы пошли в гости. К 2 часам где-то приехали, значит, посидели до самого позднего. А поскольку была выходные, суббота была выходная, значит, мы позволили себе задержаться. Значит, ну и гости тоже были не против. Значит, вернулись мы домой где-то часа в 2 ночи. Значит, часа в 2 ночи. Значит, поднимаемся по подъезду. Я свою, короче, вот так вот за руку держу. То есть, ну, она уже все хорошо отгуляла, значит. Зашли домой, разделись, значит, она пошла в ванну, значит, я уже все разделся, до трусов-то разделся, короче, вот он, диванчик мой любимый, значит, вот она подушечка, вот она одеялка, значит, и вот один шажочек у меня остается до сладосладостного минуты, значит, то есть лягу, значит, глаза закрою и все, и растворюсь, значит, я делаю вот так, ногу поднимаю, значит, руки вперед вот так делаю, значит, и слышу, знакомый голос за спиной у меня произносит фразу, после которой можно застрелиться. Я не знаю, вот мужики сейчас именно к вам обращаюсь. Вот наверняка у вас такое было в жизни. Я стою перед диваном в одних трусах. Значит, вот так руки, вот так нога у меня. Значит, и я не шевелюсь. Значит. А фраза знаешь какая? Я сейчас вам скажу. Она мне, знаете, что говорит, моя, вот так с закрытыми глазами. Я чувствую, с затылком, глаза-то не открыты у нее. Она, знаешь, что говорит? Одевайся, говорит, я хочу потанцевать, пойдем в ночной клуб. Меня молния, короче, 2 часа ночи, уже вот он, в трусах диван, вот он, подушка. Я, говорю, танцевать хочу. Я ее еле затащил. На 4-й этаж, танцевать я хочу. Я поворачиваюсь в надежде, наивность, может быть, сейчас что-то изменится. Я говорю, дорогая, давай спать. Знаешь, смотри, я уже в трусах, ну, ты тут разделся, зачем он туда-сюда это, одеваться, раздеваться, как в армии. Говорю, давай, значит, это самое, вот ляжем спать. Слушай, она вообще меня не слушает. То есть, а у нее как же, ну, у других женщин, наверное, так же. То есть, она фразу произнесла, значит, сказала что-то, и все, оно не поменяется. Все, она сказала, я хочу танцевать, одевайся, пойдем в клуб. Все, ничего не поменяется. Я наивно стою, говорю, дорогая, давай как-то вразумлять. Она стоит, все, одевайся, и на меня не смотрит. Она вообще меня не слышит. Не то, чтобы не слышит, она и не хочет меня слышать. Все, она в клуб собралась. Я так за плечи беру, говорю, дорогая, говорю, давай, ты сейчас на меня посмотришь, я тебя сфотографирую, а завтра я тебе покажу фотографию, какая ты собиралась в этот клуб ночной пойти. Она все, короче, голову поднимает, ну, на меня хочет посмотреть. Я говорю, давай, ага, поднимай, смотри на меня. И пытается, короче, сфокусироваться. А у него глаза, короче, как у хамелеона. Значит, один в эту сторону, другой в эту сторону. И она пытается вот так вот, ну, как бы, сфокусироваться на мне. А не получается. Вот он только раз, и все, короче. Глаза у него как в разные стороны опять разбежались. Ну, короче, как 2 спутника, которые орбиту потеряли. Я на нее смотрю, у него глаза вот так, там, хаотично, короче, как-то там двигаются внутри головы. Я говорю, дорогая, ну какой танцевать, какая танцовка? Ночной клуб 3 час носит, все. И тут она делает жест, против которого, ну, короче, сразу козырь на стол кидает. Не знаю, как вы, но я свою половину уважаю, обожаю. И вот она, когда это делает, все, клуба, короче. Она вот, у нее маленькая, она самая маленькая роста, кулачочки там маленькие. Она эти кулачочки так на бедра сюда раз ставит. Вообще ничего не говорит. Я молча, одеваюсь, как что уже все. Я понимаю, сейчас будет неприятности, а зачем мне это надо? Мне неприятности не нужны. 2 часа ночи, трусы, диван, подушка, я не могу поверить, что я это делаю. Одеваюсь, короче. Ой, я говорю, пошли. Клуб недалеко, пошли пешком, пройдемся, прогуляемся. Пошли, короче. Пока мы шли, короче, до этого клуба, вот так вот, значит, мы шли. Там метров 300, короче, а мы километров 5, короче, уже так намотали примерно. Заходим в клуб, короче, я подхожу к кассе, рассчитываюсь за вход, билеты покупаю, почти штуку отдал, представляешь, почти штуку. Ой, короче, раз заходим.
подходим к гардеробу, значит, раздеваемся. Бабушка в гардеробе у нас одежду нашу берет, значит, и на одну вешалку раз, говорит, вам, говорит, народу много, я, говорит, на одну вешалку повешу, ну, конечно, повесите, и номерок, раз такая, моя номерок забирает, значит, и мы пошли. Заходим на танцпол, слушай, она у меня вот такая же, я смотрю, она как ледокол Ленин, значит, в эту толпу. Короче, народ там, ее не видно, значит, а видно, что народ тух-тух-тух-тух-тух. Я думаю, сейчас неприятности начнутся. Смотрю, это колыхание, значит, остановились. Моя там что-то, смотрю, заломалась, короче. Все, танцую, думаю, ладно. Я-то не танцевать сюда пришел, я куда жить? Я к пивку, значит, поближе, значит, подхожу. Официант, я так руку поднимаю. И только хотел официанта, значит, позвать. Чувствую, меня так сзади пальчиком между ребер так и ковыляется кто-то. Я поворачиваюсь, смотрю, мой огрызок этот стоит. Я говорю, ты что? Сейчас я вам опять скажу фразу, вот вы не поверите. Я не знаю, какая там половина полушария у женщин работает, но я не понимаю, как она вообще может работать. Может, вообще не работает. Знаешь, что она говорит? Она говорит, все, говорит, я устала, я хочу домой спать. Пошли домой. Меня, короче, вот так вот сотрясло. Официант подходит. Что вы будете заказывать? Я говорю, да подожди, не до тебя сейчас. Я говорю, что ты сказала сейчас? Опять та же самая ситуация. Она не слушает меня и не собирается слушать. Сумочку берет и там ковыляется в сумочке. Что-то там потеряла. Я злой, у меня слюни изо рта, вот так вот. Я говорю, какой? Я говорю, сейчас штуку отдал за вход. Зачем мне? Я штуку отдал, что? Штуку отдать, чтобы зайти в клуб ночной, ноги вытелить, развернуться и уйти, что ли? Ты что, я так штуками буду разбрасывать? Я ору, а она в сумке ковыляется. Меня нету, короче, вообще никого нету, она одна стоит. Я, короче, вот чуть ли уже не на матерках, она разворачивается и в сторону гардероба. Я иду, как это, на поводу, бычок на веревочке за ней. Пу, блин. Я иду, короче, и ругаюсь на весь клуб. Как? Я штуку отдал. Я даже пиво не успел заказать. Ты что? Ты что творишь? Устала она, понимаешь? Мы с клуба сюда. Да мы из гостей приехали, уже уставшие были, значит, она не устала. Из дома до клуба шли, значит, не устала. Только я штуку заплатила, она сразу как нахлынула на нее, это вся усталость, и все. Я домой хочу. И стою возле гардероба, она копается в сумочке. Вообще меня не слушает, я говорю, у меня уже слов нету, значит. Она голову так поднимает, короче. Знаешь, что говорит? Это дальше будет еще лучше. Она, знаешь, что говорит? У меня, говорит, на мелок уклали. На мелок уклали. Я говорю, как его могли укласть, когда ты только зашла и назад уже? Что там за воры такие, специалисты, блин? А? Как могли укласть? Она молчит, значит, увляется. Я говорю, посмотри, ты, наверное, в декольте его положила. Она опять сюда эти ручонки сюда ставит. Ты что, меня за дуру принимаешь? Я тебя сказала, уклали, значит, уклали. Я говорю, как уклали? Посмотри, говорю, вот здесь у тебя в декольте. Я, говорит, там ничего не чувствую. Нету там никакого номерка. И сумку носит. Раз меня кидать, типа, на, ищи сам. Я не знаю, что они там в этой сумке носят. Короче, она меня чуть насмерть не зашибла. Она тяжелая, вот такая сумочка, бабах, короче. И я держу и начинаю номерок искать. Я говорю, посмотри у себя в карманах. Она, ты что, меня за дуру принимаешь? Я в юбке стою и в кофточке. Какие карманы? Я посмотрел, точно, ага. В юбке стоит и в кофточке. Значит, я ковыляю, значит, нету сумочки. Я гардеробщик там поворачиваю. Я говорю, ну-ка, зовите-ка сюда администратора. Раз, администратор подходит. Здравствуйте. О, говорит, а что вы, говорит, вы же только что сейчас зашли, а уже уходите? Я говорю, да, только что сейчас зашли и только что сейчас уходим. Я говорю, ну вопрос не в этом. Я говорю, у нас номерок уклали. Он говорит, ну посмотрите, может быть, в карманах. Я говорю, я не брал, она брала. У нее номерок должен быть, ну, в карманах у нее. Я говорю, что ты ее за дуру принимаешь? У нее юбка и кофточка. Он посмотрел, точно. Ну, говорит, давайте, не ругайтесь, говорит, давайте сейчас посмотрим. И я, значит, с этим чувачком разговариваю, значит, чувствую опять между ребров, у меня это пальчик опять заковыряло, значит, я поворачиваюсь, значит, смотрю, моя вот так стоит, значит, вот так, ни за что не держится, но стоит на ногах, значит, как водоросли на дне реки, от течения, значит, так ее колышет, значит, она стоит, а в руке номерок держит, вот так вот.
У меня уже левый глаз, значит, дергается, правый, значит, вообще трескается. Я говорю, что, говорю, он в декольте у тебя лежал? Она головой так, а я говорю, а где он у тебя лежал? Она, там. Я говорю, где там? Там, это там, все, в трусы ты его, что ли, запихнула? Совсем, что ли? Она так голову опускает, я вместе с ней смотрю, короче, у него сапог расстегнут, она в сапог положила. Ну, мы, конечно, люди интеллигентные. Значит, если она номерок забирает, она в сапог, значит, кладет. Если я номерок из гардероба забираю, куда его? Я в ботинок как раз, вот под пяточку, чтобы не достали вообще. Мы же интеллигентные люди. Значит, вот так номерок держит, и говорит, ну сюда этот номерок. Поворачиваюсь, короче, к администратору. Я говорю, извините, пожалуйста, говорю, сейчас лампочки перегорели, я говорю, значит, у моей хорошо, что запасные у меня в кармане были, я говорю, быстренько вкрутил, извините, говорю, больше не повторится. Ну, еще, говорит, бывает, уходит. Значит, я номерок отдаю бабушке, бабушка уходит, приносит наши вещи. Значит, я свою беру, ее отдельно положил, значит, одеваюсь, так, застегиваюсь, короче, а краем глаза вижу, значит, моя как стояла, так и стоит. Не шевелится, я все думаю, сейчас очередная волна идет, лавина. Даже я не могу представить сейчас, что она может сказать, короче. Я вот так голову поворачиваю, говорю, ты что, не одевайся? Знаете, что мужики она говорит? Ой, она, знаешь, что говорит? А это, говорит, не моя одежда. Я говорю, слушай, ты давай успокойся, не твоя одежда. Я говорю, как не сверху моя, а твоя снизу была не твоя, что ли? Она говорит, ты что, меня за дуру принимаешь? Я опять сюда эти ручонки свои тычи, ты что, говорит, меня за дуру принимаешь? На улице зима, говорит, я что, говорит, в курточке осенней сюда, говорит, пришла. Я раз смотрю, что-то начинаю там тоже логически соображать, думаю, как бы я и сам ей не разрешил бы в курточке идти, потому что на улице зима, а она в норковой шубе ходит. Я ничего понять не могу, так, кумекую, значит, что за дела, значит. К этой бабушкам. Я говорю, ну-ка, зовите администратора сюда. Администратор уже подходит, значит, с двумя охранниками. И я говорю, у нас вот шубу украли. Все, опять же, номерок нашли, сейчас шуба пропал. Я говорю, не ухмыляйтесь. Я говорю, номерок, ладно, это, говорю, наша там беда. Говорю, а вот шубу моя жена сюда пришла в шубу. А сам вообще не помню, что она была. Значит, я пытался вспоминать, но в таком состоянии я вообще о диване думал, а не о том, что в чем мы пойдем. Значит, ну, я знаю, логически, я бы ей не разрешил в этой курточке пойти. Значит, шуба должна быть норковая, а у него шуба такая длинная, с капюшоном, норковая. Значит, я говорю, украли шубу. Он говорит, да не украли, значит, вот он у бабушек спрашивает, этот их номерок, да, вы им это принесли? Она, да, я говорю, да, говорю, моя была сверху, а снизу ее норковая. Вот, сейчас вместо норковой куртка лежит, да, у нее, говорю, такая же дома. Ну, в ней она не могла пойти, потому что на улице холодно, зима. Он говорит, давайте успокоимся, давайте, вы одевайте, говорит, и до завтра, говорит, подождем. Я говорю, кого до завтра? Завтра уже норковая шуба где-нибудь в Месопотамии будет ходить на ком-то, блин. Ты мне что тут мозги путаешь? Я говорю, давай камеру посмотрим. Камера тут есть у вас? Он говорит, нет, у нас камер тут нет. Я говорю, у вас же бизнес поставлен на это. Значит, смотрите на людей, которые уже хорошо приняли, говорю, сюда, и, значит, вы им одежду подмениваете, да? И пока я с ним тут опять, значит, это самое, чувствую опять этот между ребер, этот палец в одно и то же место мне ковыряет, блин. Я, значит, поворачиваюсь. Моя вампиреныш мой этот стоит. Она говорит, а может быть, говорит, я и в этой куртке пришла что-то, я, говорит, не помню. У меня волосы короткие, я бы, конечно, вырвал их, короче, схватиться не могу. Короче, поворачиваюсь к этому администратору. Говорю, извини, говорю, сейчас у меня очередное замыкание. Я говорю, ну хорошо, магазин запчастей, говорю, через дорогу, мы быстренько сбегали, запчасти, говорю, поменяли. Я говорю, давай, значит, мы домой пойдем, все, говорю, в этой куртке, а завтра, если что, разберемся. Он говорит, хорошо, ну, и уходит. Ну, хорошо, значит, она куртку одела. Вы думаете, все? Нет, не все, мужики. Знаете, что она говорит? Она говорит, я поясок от куртки потеряла. Я не могу, говорю, слушай, я говорю, может быть, ты его дома забыла? Та же самая ситуация, сюда уже, ты что, меня за дуру принимаешь? Как я пойду без пояса, на улице зима поддувает холодно. Я у бабушек спрашиваю, говорю, там поясок, там посмотрите, они говорят, нету, не было, ничего не валяется нигде, ничего, вы, наверное, дома его забыли.
Это стоит проблема. И что, ругаешься ведь? И ругаешься. Сама нифига не помню. И все, ругаешься, что эти душонки себе поставить. И ругаешься. Я говорю, значит, давай так. Я говорю, пояс не шуба. Я говорю, давай, значит, я тебе завтра куплю 3-километровый, говорю, пояс кожаный, меховой. Она точно? Я говорю, точно. Вот тебе, пожалуйста. Пошли домой, короче. Домой ушли. Я ее затащил кое-как. Чуть ли не за ноги, значит, по этим лесенкам домой, блин. Разделись, короче, бах, спать, отлубились. Моя, значит, захрапела, а в серванте, значит, бокалы дрррр зазвенели, блин, устала. Утром просыпаемся, значит, приходит утро. Ну вот как нормальные люди все просыпаются. Ну, допустим, я буду про себя говорить. Значит, я проснулся, потянулся, вставать лень. Сегодня выходной, воскресенье, значит, пульт от телевизора рядом. Значит, раз там включил. Знаю даже, что у меня холодненькое в холодильнике стоит. Лень вставать. Вот жду, пока моя встанет, там я ей скажу, эй, дорогая, принеси мне, пожалуйста, она принесет. Значит, она еще лежит. Значит, я смотрю телевизор. Значит, такая ситуация, значит, смотрите. Человек, когда встает с утра, он одну ногу, вторую, да, там на пол ставит. Значит, моя как лежала вот так вот. Соскочила, значит, не касаясь пола, короче, в коридор куда-то. Я вообще испугался. Я в таком случае, когда я так могу встать, только одно может означать, что у меня понос. Ничего другого не может так меня поднять с кровати. Она чух, короче, в коридор. Я сижу, короче, замер, думаю, не может быть, все продолжается, значит. И слышу там, засмеялась, заходит, значит, такая радостная, такая в комнату и говорит, ой, шуба на месте, говорит, и поясок, говорит, вот, я, кажется, его дома забыла. Я сижу, короче, у меня зубы, я их все в пыль, так, со злости, как давление дал, в пыль, короче, раскрошились, сижу, трясусь, она разворачивается и пошла, смеется, довольно. Мужика довести до белого коленя, сидит, улыбается, я говорю, меня сегодня ночью, в 3 часа ночи, эти охранники могли бы перед входом закопать, новый асфальт положить, значит, поставить памятник туда. И написали бы на памятнике, погиб, сам не зная за что. О, есть смешно, есть смешно. Ой, пошел, короче, валерьянки выпил, пивком запил. Вот такие у нас жены, дорогие мои друзья. Не знаю, как у вас, у меня таких моментов, я могу книгу написать, вот такенную, здоровую, как она что вытворяет. Ну вот что делать, терпеть приходится, все. В мозг клюет, а мы что терпим? Какие выводы? Терпеть надо, мужики, нам терпеть. Они нас тоже, наверное, за что-то терпят, и мы будем терпеть. Вот такая история. Был рад вас всех видеть. Всем пока. Телетоля, Саня, Света, пока.